Я Никопольчанин, Владимир меня зовут, родился, живу в Никополе, в нашем прекрасном зеленом процветающем городочке и продолжаю жить на сегодняшний день. В втором году пошел с первых дней в ТЦК в наше Никопольское, призвали меня на Харьков, воевал в Харькове, после года сектора на Харьковском направлении э, служил в тыловой части, э, сбивал шахеды на Ореховском направлении. Люблю очень наш город. Уезжать мысли были, конечно, да, но не могу. Вот Никополь, это ну, нужно родиться в Никополе, чтобы понять, как здесь хорошо. Ну, выезжать не хочется. Это наш город, мы здесь жили, живем и будем жить. Нас не сломать в этом городе. Ну, потому что мы с Никополя. Мы лопатами. Даже сюда, если кто придет, мы забьем лопатами. Вот и все. Но это точка. Да, ну, желание было выехать после того, как уволился с армии. Потому что у меня дочка живет в Чехии. Она уехала туда. Ей был год и три месяца. Сейчас ей уже пять. Ну, с копеечками. Заканчивает садик. В следующем году уже пойдет в школу. Может быть, в гости съезжу, собираюсь там в марте месяце выехать, погащу немножко и обратно. А Никополь это наш город. Он в сердце, еще раз посмотрю, он в сердце. В Никополе нужно родиться, чтобы быть никопольчанином. Вот и все. Чтобы не сломаться в нашем городе, жить и не сломаться, нужно что? Жить, ходить на работу, общаться с близкими, читать книжки. Книжки очень отвлекают. Поменьше смотреть новости. Новости очень напрягают наши мозги. В нашем городе, наверное, самое больше чего можно бояться, это только прилета FPV-дрона. Вот с моей работы это просто, вот ты едешь в машине, ездишь по всем районам. Ну, наше он такси, оно, оно везде. Мы ездим по всем районам, возим всех людей. И вот машинка ты есть его максимально, его не слышно просто. Вот это, наверное, самый большой страх в нашем городе. Это FPV дроны. Их очень много здесь просто ими ну засеяно. Если это не молния, то это FPV. Если это не FPV, то это какая-то разведка. Небо полностью закрыто птичками наших соседей. Люди немножко у нас, конечно, вот изменились только из-за того, что, ну из-за войны. Потому что это уже очень всех достало. Все устали. Хочется спокойной жизни. Просто выйти вечером, пройтись, погулять. Сводить ребенка в садик, в школу. Просто пообщаться с друзьями, сходить на футбол. Я до войны, кстати, играл в футбол очень много лет. Сейчас пока мне этого нет. Хотя ребята играют, собираются, играют, но я не хожу. В нашем Никополе невозможно привыкнуть к тому, что происходит. Ну, наш мозг пытается бороться с этим, конечно, но к этому никогда не привыкнешь. Никогда. Это нереально. Если это не, ну, не наяву, то это во сне. Оно тебе приснится. То есть ты постоянно в этом живешь, и это очень сложно. Я очень надеюсь, что эта война в ближайшем времени закончится. Многие вернутся. Ну, конечно, многие не вернутся. Я ее представляю ярко. Все будет хорошо. Будем жить, все будет восстанавливаться. Все будет хорошо. Очень одного хочется, чтобы люди, которые выехали после всего этого, вернулись и продолжали жить в нашем прекрасном городе.